Это была классная, настоящая зима, со своими последствиями в виде закопченных в ноль каминных стекол. Здесь я покажу, какое средство можно использовать от копоти, и не только на стекле камина. Если вдруг произошло несчастье и вы столкнулись с последствиями пожара, это видео и для вас. Здесь использовали плотный гель номер 2 Kitchen. Нанесли гель, распределили по всей загрязненной поверхности. Как правило, копоть очень быстро реагирует на состав, поэтому ждать не требуется. Если же площадь обработки большая, я рекомендую воспользоваться жидкой порошкой номер 6. Распылить на закопченную поверхность и спустя пару минут начать смывать. При распылении не забываем про меры защиты органов дыхания и глаз.